Всем доброго времени суток. Вы знаете, сегодня мы едем в Молодечно. Я никогда не была. И, это маленький секрет. Я вам покажу, зачем мы едем в Молодечно. Заодно посмотрим городочек. Ну что, поехали вместе с нами. Все, я в машине. И скоро моя мечта сбудется. Но это секрет. Красивая осень, правда? Едем к моей мечте. Вот так я могу сказать. Вот въехали мы уже в Молодеченский район. Здесь дорожные работы идут. Дорога, конечно, ужасная. Будем ехать медленно. И прямо на Молодечно. А пейзаж какой красивый. Люблю путешествовать. А вы любите? Вот проехали Радошковичи. Красивая аллея из берез. Березовая аллея. Осталось уже чуть-чуть, 15 километров. Ой, какое небо красивое. Это какая-то деревня. Со светофором. О, представляете, даже светофор есть. Деревня Красная. Вот так люди живут. Чистенько, ухоженно. Домик интересный. Вот тут даже пробка. Памятник имеется даже. А вон вдалеке, смотрите, какой красивый костел. Сейчас поближе подъедем. Выезжаем, и следующий пункт у нас Молодечно. Вон там вдалеке лебедь. Ой. Слушайте, какая красота. Какая у нас красивая природа. Вот и въехали мы в Молодечно, оказывается. Слушайте. Все, до моей мечты осталось чуть-чуть. Костел.
Главное будет дом. А нам надо на улицу Мира. Вот указатель показывает. Вот за этой мечтой мы ехали 70 километров. Догадываетесь? О, тяжелая. Муж понес уже сам камин. А вот портал. Посмотрите, какая красота. Я так мечтала. Скоро Новый год. Боже мой. Ну, теперь нам предстоит это все загрузить и домой. Хороший человек даже нам помогает. Моя мечта. В лес. Все, в лес. И спасибо, все-таки есть хорошие люди. Все, загрузили. Посмотрите, как я сижу по-турецки. Все. Домой. Вот такая у меня мечта была. А как вам моя мечта? Едем домой. С покупочками. Боже, как я счастлива. С покупками домой едем. Вы знаете, я счастлива, очень счастлива. Я всегда мечтала как-то, видите, мечта осуществилась. И осуществилась спасибо моей маме и спасибо маме моему мужу. У меня был юбилей, и они мне подарили денежку. Я вот их сложила и купила свою мечту. Водителю спасибо. Ну и, конечно же, с моему мужу, моей прихоти он все выполнил. Все-таки 85 километров, да, ехали. Все, загрузились. Любой каприз. Вот так. Так что в следующем видео я покажу, как мы поставим, где. Ну, это, конечно, будет в зале, в гостиной. Это уже будет следующая серия. Вот. Ну, на этом я с вами не прощаюсь, а всего лишь говорю вам пока-пока. Ставим лайки, подписывайтесь.